Всех витаю. Какой-то товарищ подписался Седов, вероятно, очень такой большой любитель русского мира, но пишет свой ник почему-то в латинице и пытается говорить языками, которыми он не владеет. Мы не виноваты. Мы же только устроили госпереворот, поубивали людей, сожгли одесситов, устроили войну на границе с Россией под антироссийскими лозунгами и трохи легли под НАТО, чтобы угрожать России. А так мы хотим мира. За что? Ну, вообще-то он думает, что он так написал оригинально, с хихоньками-хахоньками, а вообще это заезженная соловьевская пластинка. Вот это вот все, что им внушают по вот этим вот, я не знаю, Геббельс ТВ, Путин ТВ, как его лучше назвать. Давайте вот прямо весь этот ряд. Мы не виноваты, мы же только устроили госпереворот. Ну, во-первых, а кто вы такие, чтобы считать, виноваты украинцы или не виноваты? Кто вы такие, чтобы карать, если украинцы даже в чем-то виноваты? Кто вы такие, чтобы решать это вообще? А я вам скажу, кто вы. Вы считаете, что украинцы – это ваши вассалы, что вы, как сильные русские, имеете право делать в Украине, с Украиной, с украинцами все, что вам заблагорассудится. И вот удивительно, украинцам это не нравится, и поэтому для вас украинцы стали нацистами. Мы же только устроили госпереворот. А вас чем это касается? Вы посмотрите, сколько госпереворотов было в мире, да в любом году. И как-то соседние страны, говорят, да, внутреннее дело. Вы-то чего полезли? Кто интересовался вашим мнением? Кроме того, вам объясняют, что никакого госпереворота не было. То, что ушел, так сказать, из власти президент, между прочим, это он не явился на рабочее место. А мог бы явиться, между прочим, если он такой честный человек, президент, явился бы, там бы его, может быть, арестовали, допрашивали. Была бы другая история. Но мы идем по факту. Президент не явился на работу. А в принципе, остальные... Верховная Рада осталась, никто их не скидывал. Так что госпереворот, по меньшей мере, под большим вопросом. Но если вы считаете, что госпереворот – это неправильно, и государство после госпереворота становится нелегитимным, следовательно, его решение никому не интересно и так далее. Ребята, а вы забыли события 93-го года в России? Это ж был госпереворот. А вы забыли, в принципе, Октябрьскую революцию? Это был госпереворот. Ну и что? Между прочим, учредительное собрание разогнали большевики, Советский Союз. Госпереворот. И вы себя считаете правопреемниками Советского Союза. Так Советский Союз, с вашей же точки зрения, исходя из ваших же утверждений, нелегитимное государство. Поубивали людей. Людей убивают везде, всегда, к сожалению. Что значит поубивали людей? И кто вы? Понимаешь, 30 миллионов не убивают 3 человека, не убивают даже 1000 человек. Это делают значительно меньше людей. Но вы пришли защищать людей, чтобы их не поубивали, и поубивали значительно больше. Между прочим, тех же людей, которых вы пришли защищать. Сожгли одесситов. Еще один мем. Уже сколько говорят. Там не просто так пришли националисты, так подумали, посидели и сказали, а не пойти ли нам сжечь одесситов? А куда их пойти сжечь? А давайте в Доме профсоюзов. Вот хорошо, пошли и сожгли. Ребята, вы хоть узнаете, как оно было, что было. Были, да, определенные силы. Между прочим, а сколько человек погибло? 46? Это 46 человек погибших и уже геноцид русскоязычных. Даже уже, знаете, это так, хоть что-то сказать. Узнайте об этих событиях, причем с разных сторон. И, между прочим, 46 человек погибли, или 48, пророссийски настроенных. Но зато там не было того, что было на Донбассе. И сам Стрелков, между прочим, уже рассказывал, что на Донбассе даже те, которые были за Россию, воевать за Россию не хотели. Вы своих же ребят послушайте, почитайте, а не только то, что вам втирают пропагандисты типа Соловьева и Скобеевой по телевизору. Ах да, и Шенин тоже, а то может он жалуется, что я его не упоминаю.
Далее устроили войну на границе с Россией. Погодите, на границе с Россией. Устроили войну в Украине. Ну так при чем тут Россия? Это же не в России устроили войну. И кто ее устроил, как я сказал, кто к кому пришел? Откуда взялись на Донбассе москвичи Стрелков и Бородай? Так кто кому пришел? Кто устроил? И трохи легли под НАТО. А вам-то какая разница, кто под кого лег? Вам обидно, что не под вас легли, потому что вы страшные. Страшные в смысле уродливые. И вы решили объяснить себе, что под вас не легли не потому, что вы такие уродливые, а потому, что уже легли под другого. И вас это очень, с одной стороны, вам это делает легче как бы. Ну, не такие уж мы уроды, а с другой стороны просыпается какая-то выдуманная ревность, да? Между прочим, что забыли, как вы, Россия, с НАТО сотрудничала? Так Украина начала сотрудничество именно в рамках той же программы. А так мы хотим мира. Конечно, украинцы хотят мира, в отличие от вас. И вот же уже Соловьев ваш же, он же сказал, нам мир не нужен, нам нужна победа. Вот что. И вот теперь понятно, что все эти разговоры о защите русскоязычных, русских, о защите русского языка, еще там что-то. Да все это чепуха. Вам просто нужны победы, а в мирной жизни у вас побед не было. И вот поэтому для вас сейчас весь мир плохой. Весь мир плохой, вы всему миру угрожаете. Уже и китайцев вы объявили врагами. Молодцы. Весь мир плохой. Знаете, если, в принципе, ты думаешь, что ты нормальный, а все вокруг сумасшедшие, ну, скорее всего, это ты сумасшедший, а все вокруг нормальные. Так что, россияне, ну не пытайтесь, знаете, когда вы пытаетесь еще говорить как-то так по-украински, как вам кажется, то, что вам кажется по-колхозному, но выходит настолько это глупо. Вы в своей массе безграмотны, вы по-русски на своем единственном языке говорить не умеете. А когда вы еще пытаетесь безграмотно, знаете, безграмотные пытаются говорить безграмотно, это вызывает даже не улыбку, а какое-то презрение, что ли. Так что о себе подумайте. Вот особенно те, кто попадается на эту удочку телепропаганды. Некоторые из вас просто глупые, и вас хватает именно на то, чтобы повторять фразы, которые вы услышали. Другие чуть умнее, они выделяют главное и повторяют это как заезженную пластинку. Ну, в принципе, это неинтересно, и, в принципе, вы сами не верите даже в то, что вы говорите. Вы убеждаете себя, что в это надо поверить. И просто вот как ослы, понимаете, вот когда ослам говорить какие-то аргументы, они в ответ говорят и а. Ну вот, а вы говорите, вы врубаете вот эту свою пластинку. Домбили Бомбас, Одесса, что вы там еще? И как тут устроили войну рядом с российской границей. Там, видимо, это вот против России. Ну, чтобы угрожать России, устроили войну рядом с российскими границами. Ну, я не знаю, это просто нужно, это не просто не иметь мышления критического, а его нужно вырубить у себя, хоть даже зачатки, чтобы повторять вот такую глупость. Так что надеюсь, что кто-то из россиян, может, это услышит. Может быть, хоть у кого-то что-то щелкнет, и он задумается. Всем мира, всем добра.